Ричард, привет. Привет. Киса, как дела? Ничего. Какой ты пушистенький. Ну, в луже искупался. А потом обсох, да? Да. На скамейку прыгаешь? Нет. Что тебе? Мордеха? Я могу танец сделать боковой. Ай, киса, киса. Давай, корми, раз пришел. Слава богу. Ты есть? Да, конечно. Давай, подходи. Залазь. Ай. Там еще какая-то кошара ходит. Так. Ну осторожно, Ричард. Ричард. Сейчас водичку дольет тебе. Вот, Ричард, а мне? Папа Филиппа, ты кушать хочешь? Сейчас тебе насыплю. Сейчас. На. Кушай, киса. Не хочу. Ричард, чем от тебя пахнет? Хорошо, что воды там нет. Конечно, хорошо. Да. Чем от тебя пахнет, Ричард? Чем от меня можете еще пахнуть? Чем от тебя пахнет там? Действительно. Вот теперь пахнет везде мной. Ну, зато корма стало больше. Вот как хорошо, когда папа Филиппа пристает. Да уж, папа Филиппа. Да еще тут. Пришел, права покачал и вали, да? Ну а что ты хотел? Может, к нему кто-то придет в гости. Ага. Действительно. И теперь можно и воду налить. Ай. Вот видишь, как я с ним? Как я его, а? Да, вижу. Просто он занят был очень сильно. Ну и вот, занят. Теперь освободился. Ладно. Ай, вот и налью. Вот спасибо за воду. На здоровье. Слава богу. Все, если вдруг кто-то придет в гости, покормишь. Ну хорошо, спасибо. Хоть что? Да. Или сам все схаваешь, да? Ну, учитывая, что я фиг знает сколько отсутствовал здесь, я съем. Хорошо. На здоровье. Спасибо. Мы тебя ждем. А еще скажи с утра. Ну почти. Идемте кушать. Ой. На тебе. Что это? Корм. Ну добавь. Сейчас добавлю. Белла, ты вряд ли поместишься с ней, да? Ну да, она такая большая стала. Ну, кисонька. Тут уж большая или маленькая. Сейчас я тебе дам тоже. Давай. Может, Беллу, Баки сюда, может, ты переместишься, а? Да, дочка, переместись нафиг туда. Так, тебе. На, Белла. На, киса. Садись, ешь. Да, мама, садись лучше сзади. Да. Дочка, подвинься. Давай. Подвинься. Подвинься, Баки. Все, садись. Садись, Белочка. Садись, кисонька, садись. Садись, кисонька. Садись, кушай. Вкусняшки я все отдал, извиняюсь. Ну ладно. Я сейчас рожу здесь и будет тебе вкусняшки. Не. Рожу. Ты давай это делай в своих апартаментах. Да? И в каких же? Так, Белла,
Что это за дела? Корм собрать? Он давится, подружка твоя. Ты, дочка, что давишься нафиг? Потом обрыгаешь, все, что токсикоз? Что забираешь? То, ты ж бы ела, я бы тебе не забирал. Не бело ела, давай. Многовато положил. Все, я взял половину. Ой, лучше бы ты принес мне индюшатинки. Ага, говнятинки. Дочка, вали, что ты... Это маме все. Маме, вон иди сзади, мамы кушай. Ну, хорошо. Сначала ложит, потом забирает. Белла, ты или ешь, или сейчас еще и это заберу. Нет, оставь. Видишь, как доченька умирает. Уплетает, да? Да. Мама, ты хочешь меня отобрать? Нет, я жду, когда ты нажрешься. Что там, Белочка? Кисоньки какие-то? Нет, нет тут кисонек там, кроме нас. Ладно. Водичка у вас есть? Да, давай. Водичка у нас есть. Баки, хватит жрать, идем спать. Мама, ты чё, я голодная? Ага. Сегодня индюка съела? Съела. Теперь голодная еще она. Ну, дают, значит, надо грызть. Он 2 порции. Ричард жрет. Да, ты чё, Ричард? Ну, я похожа на него. Похожа на него. Ух, какая ричардская. А вы знаете, что Мордеха переселилась? Знаем. У меня Филипп ухажер. Ухажер? Он что, уши жрет? Нет, он и... Просто она ему нравится. Нравится? Вот будут потом они рыжие в полосочку. Или в квадратике? В квадратике, в полосочку, в пятнышко, какая разница. Будут. Ой, киса. Я пошла, все. Пошла? Ну хорошо. Иди. Иди. С тобой. Нет. У тебя дочка есть. С ней иди. Все. Бай-бай вам. Киса. Киса. Что? Дочка, отвлеки его, а? Я к нему в сумку запрыгну. Принесет домой, там я. Ага. Молодец. Все. Бай-бай. Бай-бай. Все. Белла, бай-бай. Чё грубо так? Бай-бай, Белла. Стоит мне ногу сдвинуть. Баки, давай закругляйся. Эй, мама, ты сама уже закругляйся. Я закруглилась. Вот ты молодец. А что я должна закругляться? Я буду кушать. Ну, кушай, кушай. Есть такое дело. Ну, слава богу вам, кисы. Все. Бай-бай. Дочка, вали. Белла, расскажи, здесь может кто-то ходит? Не, кто-то ходит. Вон моя дочка кто-то ходит. Давай, вали нафиг. Чё, я уже поела, да? Да, ты поела, давай. Теперь я буду есть. Мама, мама. Ничего. Ладно, бай-бай вам. Смываюсь.